имя Отца и Сына и Святаго Духа. Венчается на царство царским венцом великий князь и государь Иван Васильевич. И нарекается Боговенчанным, царем московским, и всея великая Руси самодержцем. Московский князь не имеет права на царский чин. Европа не признает его царем. Сильно будет, признают. Впрочем, некоторые его подданные не очень восторгаются этим венчанием. Недовольство тех вельмож понятно, что кузен великому князю Вольдемар Старицкий с матерью. Венчание Иоанна царем усложняет их путь до трона московского. Но есть как будто и сторонники Иоанна. То родственники невесты великого князя. Не великого князя, а царя. Уже царя. Духа. О, боговенчан! Прими от Бога скипетр сей. Прими, сын мой. Прими от Бога державу сию. Веки веков. Боговенчанному царю Иоанну Васильевичу.
Ныне впервые великий князь Московский венец царя всея Руси на себя возлагает. И тем навеки многовластию злокозненному боярскому на Руси предел кладет. Отныне русской земле единой быть. На боярскую власть руку поднимает. Но дабы русскую землю в единой длани держать, сила нужна. А посему отныне учреждаем мы войско служивое, стрелецкое, постоянное. А кто в войсках тех государевых сам не сражается, тому в великих походах царских деньгами участвовать. На свою же голову свою деньгу нести. Так же и святым монастырям великими своими доходами отныне в воинском деле участвовать. Ибо казна их множится, а русской земле пользы с того нет. Нужна сильная власть, дабы гнуть хребты тем, кто единству державы российской противится. Ибо токмо при едином, сильном, слитном царстве внутри твердым можно быть и вовне. Но что же наша отчизна, как не тело, по локти и колени отрубленное? Верховья рек наших, Волги, Двины, Волхова под нашей державой, а выход к морю их в чужих руках. Приморские земли отцов и дедов наших от земли нашей отторгнуты, а посему в день сей венчаемся мы на владение теми русскими землями, что ныне до времени под другими государями находятся. Два Рима пали, а третий Москва стоит, и четвертому Риму не быть. И тому Риму третьему, державе Московской, единым хозяином отныне буду я один. Папа не допустит, император не согласится. Европа не признает. Сильным будет, все признают. Надо, чтобы силен не был. День Симеона Богоприимца свадьба назначена. Учиним же свадьбу всему хозяину. Почему такая привилегия Иоанну? Почему князь Курбский в вассалах у Иоанна? Разве род Курбский менее знатен, чем род Иоанна Московского? Почему же монархом на Руси Иоанн в Москве, а не Андрей Курбский в Ярославле? Oh!
сохранилось. Радость народная по Москве разливается. Горько! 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 Друзья мои ближайшие, нынче не веселы. Что ж, царь, государь, на родине зря говорят, женитьбой бывает дружбе конец. Что Федор Калычев ответит? Вырываешь, царь, с древними обычаями. Через то смуту большую вижу. Супротив царя идти не смею. Рядом с тобой идти не могу. Отпусти монастырь. Царя земного на царя небесного меняешь. Что ж, между тобой и царем небесным становиться не буду. Ступай. За нас грешных молись. Одного прошу. Беде не оставь. В нужный час по призыву нашему вернись. Пошли. К царским хоромам двинулись. Царя требовало.
заколдован! На родню царицыну челом бьем! На глинских захаренных управы просим! Из людей сердца вынимают людскою кровью, дома пропят, из той крови огонь зарождается, дома горят. Вот Москвой пламенье страшное, колокола сами со звонниц попадали. Чары, говоришь, колокола попадали, а иная голова, которая чарам верит, сама что колокол, пустая. Конечно, сама голова слететь может. Чтоб слетела, срезать надо. Так и с колоколами. Ну, а кто без царского веления колокола срезал, тем недолго по царскому указу и головы посрезать. Царь-то видно деловит, самый корешок глядит. И срезать головы будем нещадно, крамолу изводить, измену боярскую с корнем рвать. Не можно царю царство без грозы держать. Как конь под царем без узды, так и царство без грозы. А кто у царя против недруга крепко стоит, того царь на величество поднимает. Простит и радует сердце воинам своим. О таком, князь, и думать не смей. На пути великого служения стою. Царю московскому, верная раба. Земли наши великие и обильные, да порядку в них мало. И варягов призывать будем, сами порядок наведем. Крамолу изведем, а людей работящих, торговых, посадских в обиду давать не будем. Из Казани три посланца к царю ломятся. Из Казани? Пусти. Казань, Москва дружбу рвет. Союз Москвой кончает. Москву войной идет. Казан большой, Москва маленький. Москва кончился. Наш великий хан подарок послает. Русский царь позор не имей. Русский царь сам себя кончает. Видит Бог, не хотели мы брани, но прошли времена, когда иноземец дерзновенный безнаказанно смел вторгаться на земли державы московской и нож сей тех пронзить, кто руку на Москву поднял. Навсегда с Казанью покончим. Сами на Казань пойдем. На Казань! На Казань! Слушай, хан, Казань маленькая,
Москва большой! Назначаю. Сколько медиков после битвы не востребуют, столько душ на поле брани полегло. Красоваться любо.
Кричи! Казань, сдавайся! Лучше вам погибнуть от наших рук, чем от кауров необрезанных! Даже зверь не ученый, и тот разумен во злобе своей. Руку на царя поднять посмел. От стрелы тебя уберечь хотел. Коль от стрелы, так спасибо. Прав был Ливонец. Вечно мне при нем в щенках ходить. Иная стрела ко времени пролетает. Уже стрел татарских ненависть. Боярская. Не стрел, князей бояр опасайся. Имя как? Алексей Басманов. Данилов сын. Имя боярского ненавистника запомню. Гляди, сын, царь всея Руси. Thank you.
всея Руси! Как здоровье царя Московского. Царь болен. Еще возвращаясь из Казани, царь занемог. Теперь он и для вас сделался царем. Справедлив Господь! Вознесся превыше других князей князь Московский. Тут ему и каюк. Ну, князь, сюда второй. Анастасию любил, Иван взял, Казань воевал, Ивану досталось, Ивану слава. А тебе? Эх, князь, завоевал ты Ивану Казань на беду боярам. Да на свою же башку. Да и башку-то тебе недолго таскать. Не скоро забудет царь про стрелу казанскую. А ежели позабудет, найдется кому и напомнить. Око государево, молю. В живом Иване Курбскому не жить. Да милости Бог!
запорывать должны. Это у них делают перед смертью. Кому целовать будешь? Наследнику Дмитрию. Сыну Ивана. И Анастасии? Ко вдове в постель не остывшую норовишь. По любовнике лезешь. Владимир Андреевичу крест целуй. Таких, как ты, не за деньги покупают. Таким государство подавай. И Владимире Москвой ворочать будешь. Хуже дитяти он. Умом прискорбный. Полным хозяином будешь. Владимиру крест целую. Царь зовет. Thank you.
опять пришел. С миром прощаюсь. Крест целуйте, наследнику законному Дмитрию. Крест целуйте сыну моему Дмитрию. Власть единая, единокровная, Москву оградит от ворогов, от распрей. И то татары снова вторгнутся, поляки двинутся, ливонцы. Не за себя. И за сына прошу об единстве русской земли молю. Палецкий. Иван. Трутай, Бронской. Чёв у мной, Данила Богданович, пример подай. Все времена зато прокляты будете. Русской земли предатели. А все времена зато прокляты будете.
Дмитрий, сыне его спасения. Если не под властью единой будете, то пусть крепки, пусть и храбры, пусть и разумны будете. Но правление ваше подобно безумию будет. Ненавидя друг друга, ни родной земле верой правды служить станете. По иноземным государям шабами будете. Не бывать боярству славному, исконному, под петлой последыша князя московского. Власть должна перейти к боярскому царю, чтобы власть с боярами делил, волю боярскую вершил. Не русской земле неведомой, а родам боярским служи. Царю Владимиру крест целуйте. Престолу, путь к венцу. Кто? Анастасия? Евпросинь. Анастасия, моей будешь, от боярца счищу. Моей будешь, тебя на престол возведу. Моей будешь, с тобой вместе царством править буду. Без тебя жизнь не в жизнь. С тобой вместе смерть не в смерть. С тобой на престол и на плаху все одно. Царица моя, московская. Негоже, князь,
раньше смерти хранить не умершего. Иван жив? Бог тебе судья. Жив, Иван. При живом Иване Курбскому не жить. Отца и Сына и Святаго Духа, на Святом Евангелии всем клянусь, служить верой, правдою, наследнику престола законному, царю московскому, Дмитрию Ивановичу. И на том целую крест. Дары принесли исцеление. Ты был первым при царе, но еще выше вознесешься. Ибо в час испытания великого ты один делу царскому верным другом остался. Ставлю тебя на самое заветное дело. С Востоком покончено. И ты, Курбской, поведешь войска русской на запад, на Ливонию, к морю. А наши южные рубежи от крымского хана защищать поставлю Алексея Басманова. Кто такой? Кого?
Кому царь не верит? Вишник бояр отстраняет. Людей неведомых приближает. Басмановых? Безродных. Им доверие оказывает. Знаю. Земель старых отчинных на новые незнакомые переводит. Бояр преследует. Щенятев схвачен. Курлетев взят. Знаю. Убегу. Не могу. Страшусь. В Литву сбегу. Иван Иванович, постыдись. Митрополит к царю поехал. Отмолит. Никого царь не мил. Меня заступника самого сана лишает. С Москвы в Новогород переводит. Убегу! Крест святой сбегу. Русы кто? Пусть бегут. Кто останется, драться будет. Лишний друг Ивана Курбской. Далеко. Царя к рукам прибрать надо. Первым делом и царской России давать. Походом царским противиться. В Японской войне казной не участвовать. Паче же всего от Ивана. Россию отвезти. Я! Это я на себя беру. Без олова, без ученых мастеров мои пушки оставили. Силой не допущу, чтоб сосед лукавый процветанию державы московской противился. Державу нашу торговой петлею душил. Но не токмо немец злокорыстный процветанию нашему враг. Вы, бояре, походом ливонским моим противясь, хуже немцев, ливонцев, российской державе враги! Видишь, не пея, сколь военный союз тот мне нужен.
свезешь их сладостной сестре нашей, Елисавете Аглицкой. Да на этих образинах ей изъяснишь, как кораблям ее аглицким море Балтийское обойдя, Белым морем до нас плыть. Немцев, ливонцев перехитрив. Да напомни ей, что царь Иван на Москве один купец. Всю торговлю в одних своих руках держит. Кому хочет, привилей даст. Кого не захочет, государство свое не впустит. Кого полюбит, пути на восток откроет. Озабочен, царь Иван. Один я. Никому верить нельзя. Курбской далеко, в Ливонии сражается. Федор Калычев еще дальше, в Соловках молится. Одна ты у меня.
Рязани. От Лошмарова. Опять они, опять вотчинники, опять бояре приказу нашему противятся. Русскую землю предают. Басманову с народом Рязань защищать не дают. Город крымскому хану отдать готовы. Твердым будьте. Буду. А я в кулак зажму. Вотчинные владения совсем отменю. Токма за службу государству земли выдавать буду. А кто делу ратному без чести служит, у тех вовсе землю отбирать буду. Широко шагаешь, царь Иван. Войска под Невелем разбиты. Курбского разбили. Курбского? Спаси меня, Боже, ибо воды дошли до души моей. Я погряз в глубокой тине, и не на чем стать. Пошел в дыму вод, в течение их увлекает меня. Я изнемог от вопли, засохла гортань моя. Истомились глаза мои.
князь Иван Михайлович Шуйский в литовские земли укрылся. Князь Иван Васильевич Шереметьев в пути перехвачен. Боярин Иван Тугой Лук Суздальский в ливонские земли перебежал. Ненавидящих меня без вины больше, нежели волос на голове моей. Князь Михаил Воротынский бежал. Князя Ивана Ивановича Турутая Пронского в пути схватили, назад повернули, обратно доставили. Прав ли я? Не божья ли кара? Чужим стал я для братьев моих и посторонним для сынов матери моей. Прав ли я в тяжкой борьбе своей? Андрей, друг, за что? Чего ему не доставало? Или... шапки моей царской захотел? Вновь супротив тебя народ поднимают, пораженьем ливонским смущают. Поражение сокрушило сердце мое, я изнемог. Ждал сострадания, а нет его. Утешитель искал, а не нашел и врешь! Мало вас. Звать ко мне друга верного, последнего, единственного, Федора Калычева. Он в далеком Соловецком монастыре за нас молится. Государь, не доверяй боярину Калычеву. Окружи себя людьми новыми, из низов пришлыми, служивыми, всем тебе обязанными. Сотвори из них вокруг себя кольцо железное, с шипами острыми, против врагов. Из людей таких, чтобы отреклись от роду племени, от отца-матери. Только царя бы знали, только бы волю царскую творили.
первым. То кольцо железное, на то дело великое, сына, родного сына, единого, единокровного. Тебе отдаю. Ими одними власть держать будешь, ими одними боярство сломишь, изменников раздавишь. Дело великое сделаешь. Верно говоришь, Алешка. Железным кольцом себя пояшем. Братью железную вокруг себя соберем. Опричь тех опричных никому верить не буду. Железным и гумным стану. Москву брошу. Покину. В Александрову слободу уйду. На Москву походом двинешься. За воевателем вернешься. Не походом вернусь. Не походом вернусь. На призыв всенародный возвращусь. Невозможно призыва всенародного ожидать. Невозможно Карлопанов слушать, братья Калаштанной доверять. Ты куда рыжий пес заносишься? Царя учить лезешь, как поступать? В том призыве всенародном власть безграничную обрету, помазание новое приму, на дело великое, беспощадное. Скажи, прав. В том призыве всенародном волю вседержителя прочту, в руки меч карающий от Господа приму, дело великое совершу. Пари, мапари, а третья Москва стоит, и четвертому Риму не быть. Князья и бояре, собрав себе богатства великие, не о государе, не о государстве, не о всем православном христианстве, родители не хотят. И от недругов крымского и ливонского, и от немца христианство оборонять и отказываются. Но сами над народом насилие чинят. А посему царь и государь, великий князь, государство свое оставил и стольный град Москву покидает. А гостям же и купцам и ко всему православному христианству города Москвы царь гнева не имеет, и на них опалы никоторые нет. А которые добрые христиане, а князьями-боярами, а сознатными родами не знаются, но сами любого рода звания из простых людей царю верою, правдою служить готовы. Тех царь-государь к себе в опричнину призывает.
присягать царю на верность, слободу Александрову к себе зовет. От Москвы гонца дожидаешься? Первые корабли аглицкие с товарами военными в Белое море зашли. Обошли вас, немцев, ливонцев. Придет час, и покоритесь державе московской. Ради русского царства великого.